Дорогие братья и сестры, я думаю, что нет необходимости мотивировать всех нас, э, сердечно сказать э, благодарность Господу, потому что, вспоминая вот эти три дня, наверное, э, наши сердца этим наполнены. Аминь. Давайте вместе от сердца скажем слава Господу. Слава Господу! Наверное, кто-то удивился. Откуда он взялся, в программе не было. Я сам удивился. Но я очень благодарю братьев, учредителей собрания, благодарю Господа, что мне выпала такая большая честь послужить немножко, у меня очень скромная миссия, но хоть немножко послужить такому авторитетному собранию. Пусть Бог благословит меня вместе с вами всех нас в этот вечер. Знаете, вот братья много говорят, что, что нам дает вот это общение. А я вот все эти дни думаю, что оно еще больше дает. Это единство. Это единство. Христос в своей первосвященнической молитве, знаете, как обычно в молитве или в последние моменты хотят сказать что-то самое главное. Она записана в 17 главе Иоанна, и если вы исследовали, там как минимум четыре раза Господь возвращается к теме единства. Да будут едины, да будут едины. И, наверное, в каждом союзе идут эти разговоры. Как нам объединить пятидесятническое движение? Хотя бы, хотя бы. В каждом союзе идут эти разговоры. И не только в союзе, но и в межсоюзных общениях. Но мне кажется, простите, если я ошибаюсь, мне кажется, каждый думает, да, я очень хочу единства, но, но если все мне покорятся, если я буду сверху, о, такого единства, я стремлюсь к единству, но чтобы все мне подчинились. Этого никто не говорит. Но где-то в глубине сердца вот это есть. Или если не мне, так, чтобы, чтобы мой союз был сверху. Вот тогда возможно единство. А вот это наше собрание, знаете, мне оно так нравится. Здесь никто не кичится своей, своим превосходством. Никто никого не думает унизить. Никто не пользуется своей властью. Ну, наверное, это настоящее братское единство. Здесь царит только любовь и Дух Христа. И поэтому я очень счастлив, что я здесь с вами нахожусь. Я впервые. И я благодарю вас, братья, что пригласили и что вы действительно эту работу делаете. Я не знаю, есть ли, ну, я снова говорю открыто, есть ли у учредителей какой-то еще, ну, как сказать, тайный смысл в этом. Но есть или нет, но здесь оно ничего не прозвучало. И это правильно, и это хорошо. Нам просто надо быть почаще вместе. Не, не, не столь важно, что у нас, мы на организационном уровне, не в одном союзе. Потому что организационные вопросы... Это вопросы не столь важные. Мы можем быть в одном союзе, но все разделены. Вот. Но организационно мы можем быть в разных структурах, а духом вместе. Поэтому это прекрасное собрание. Продолжайте, братья. И если бы Бог дал э, такое видение другим союзам, чтобы этот опыт продолжать, это было бы прекрасно. На протяжении этих трех дней мы имели столько духовной пищи на разный вкус, от дерзновенных помазанных проповедей до глубоких евангельских учений, даже до философских трактатов. Кто что хотел, тот насытился. Прекрасно, обильный стол. Поэтому это хорошо, но на говорящих дальше уже это тоже накладывает определенные, э, определенные трудности. Невозможно не повториться. Вот так много было сказано, что вот невозможно не повториться. Но все-таки раз мы уже здесь, назначенные проповедники, значит будем говорить, если уж что-то какая-то мысль повторится, ну так оно тому и быть. Что сделать? Я желаю прочитать вместе с вами текст Священного Писания, это Евангелие от Матфея, 16, 16 глава. Знаете, у нас в многих областях, может даже в большинстве, где проповедуют украинским языком, все равно читают с русской Библии. Позвольте мне сегодня сделать наоборот, потому что я проповедую по-украински, я западенец. Я в Альбовской области живу, и у меня украинская Библия. Поэтому я прочитаю по-украински, а проповедовать буду стараться по-русски, как получится. Вообще-то у меня два есть языка для проповеди. В одном немножко больше украинских слов, меньше русских. И это называется у меня украинский язык. В другом языке больше русских слов, меньше украинских. Это мой русский. Вот. Ну, что поделаешь. Такие уже, может, наверное, молодые братья, уже будут более грамотные, они уже этих ошибок не будут допускать. Читаем Евангелие от Матфея, 16 глава, и мы будем читать с 13 стиха ниже. Матфея 16, 13 и ниже. «Пришелшишь Иисус до земли, Кесарии и Питав своїх учнів і казав, за кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Ілюб, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: А ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос. Син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив, Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. І я тобі кажу, що ти схеля. І на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили Адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі. А що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі до цього місця. Тіма моїй проповіді е, буде звучати так. Главне условіє успіху. весь этот наш форум, и как евангелизацию делать, и как проводить пасторское служение в 21 веке. Мы с многих сторон старались мы ответить, и очень хорошие были ответы. И методы евангелизации, и все, и другое, и методы пасторского служения – но я хочу еще одну развить мысль. Она прозвучала уже, но я хочу на ней сконцентрироваться. Вот считаю, что вот это будет главным успехом или условием успеха в нашем труде. Давайте немножко поразмыслим. Христос задал вопрос, за кого меня считают люди? Сына человеческого. Знаете, этот вопрос, вообще-то, мне кажется, тревожит всех или почти всех. Вот за кого же меня люди считают? Вообще, вообще говорят, что человек имеет три портрета. Один портрет, какой он сам о себе пишет. Другой портрет, как о нем люди думают а третий, как Бог о нем думает. Как вы думаете, если поставить рядом все эти три портрета, какой будет самый красивый? Наверное, первый. Наверное, первый. Вот сами о себе мы, наверное, лучше думаем, чем люди о нас и даже чем Бог. Но нас это мало удовлетворяет. Нам интересно, а что люди думают о нас? Это волнует многих. Многих. Я не скажу, что я не имею никакого чистолюбия, хотя знаю, какой это большой порог. Мы боремся с этим. Но у каждого из нас это чистолюбие немножко есть. У кого больше, у кого меньше. Но это волнует многих. Многими даже это руководит. Вы знаете, ради собственного честолюбия люди способны на большущие подвиги. Люди делали большие жертвы, большущие подвиги с опасностью для жизни или даже погибая, чтобы создать о себе хорошее мнение. Это очень мощный мотив – И мне кажется, как много людей, пришедших когда-то предсудилище Христова, будут разочарованы. Люди их знали как ну жертвенные служители, служители, которые все и всего себя отдавали на служение, но придут предсудилище и получится как головня из огня. Почему? Потому что мотив всегда выше поступка. Мотив поступка всегда выше поступка. Еще за поступком одним трудно определить, что это. Помните, апостол Павел написал, если я раздам все свое имение, даже тело отдам на все сожжения, а любви не имею, никакой пользы мне. Никакой пользы. Все люди могут ему памятники ставить, сопричислять к лику святых, поминать каждое воскресенье. А это, как апостол Павел написал, бубон, барабан, знаете? Если сказать более детально, простите меня за такое, может, не следует говорить, это просто шкура собаки, натянутая на обруч. Вот это и все. Вот это и все. Мотив. Но вот мотив видит только Господь. Люди этого не видят. Поэтому как важно нам сами себя контролировать. Сами себя контролировать. Христос задал тот же вопрос, но, конечно, мотив его вопроса был совсем другой я не думаю, что у него было обыкновенное честолюбие, он задал вопрос с целью узнать, в каком состоянии люди. Его не волновало его авторитет, его высота. Его не, мало, его не волновало состояние людей. И вот я так думаю, такая запала тишина, и вот Петр выступает вперед и говорит, ты Христос, Сын Бога Живого. В ответ на эти слова Христос сказал ему, ты камень. По-украински тут скеля, камень правильнее был. И на всем камне я создам мою церковь, и врата ада ее не одолеют. И еще много обетований. Мы немножечко вспомним о каждом из них. Мы ведь тоже камни. Все, что было сказано Петру, оно касается каждого из нас. Мы ведь тоже камни. И вот это Петр, наверное, хорошо усвоил и пишет нам, и вы сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный. Да, Петр где-то там снизу, у основания, мы где-то там уже у купола, под верхом, но мы все камни. То, что сказал Христос Петру, в какой-то мере относится всем нам, всем нам. Поэтому, друзья мои, мы камни. Христос сказал, я дам тебе ключи. Да, и этими ключами Петр воспользовался. Это не так, как рисуют, помню, когда-то в Крокодиле, в Перце рисовали Петр со связкой ключей, ходит по раю там. Это были ключи, которыми Петр открыл Евангелие. И действительно, Петр первый воспользовался этими ключами. В день Пятидесятницы именно Петр еврейскому народу сказал о Иисусе Христе, и три тысячи уверовали и присоединились к церкви. Именно Петр начал это дело. Языческому народу кто? Тоже Петр. Дом Корнилия, помните, да? Тоже Петр. И вот он воспользовался этими ключами. Это ключи разумения, как Христос говорил, когда по религиозной знати вы взяли ключи разумения, сами не входите и других не пускаете. Он открыл. Но дело в том, что каждый из нас имеет тоже ключик. Каждый из нас. Евангелисты проповедуют, они открывают через уверование, через слово. И слушатели уверуют, они им открывают дверь Царства Божьего. Даже каждая сестричка нельзя так, не надо так обязательно Петра обособлять даже сестричка какая-то проповедует соседке, проповедует сотруднице, и она открыла ей дверь Царства Божьего. Через проповедь Евангелия. Дверь к пониманию Евангелия. Так что и к нам это относится. Дальше Христос что сказал? Что свяжете на земле, то будет связано на небе. Это Он сказал о евангельском учении. Апостолам Бог дал эту ответственность написать Евангелие. Оно написано под воздействием Святого Духа, и это Евангелие утверждено на небе. Но мы тоже что-то вяжем. Мы вяжем свою догматику. Мы вяжем вероучение. Мы тоже что-то вяжем. Конечно, наши догматики, наши вероучения, они не имеют той степени вдохновения, что Писание. Даже нельзя ставить рядом, но они имеют вдохновение в той мере, в которой они приближаются к Писанию. Приближаются к Писанию. Мы тоже... То есть, то, что Христос сказал Петру, то относится к каждому из нас в некоторой степени. Зачем я это говорю? Вы заметили, что Христос Петру этого не говорил до тех пор, пока Петр не сказал, ⁇ Ты Христос, Сын Бога живого ⁇ И это так тронуло Иисуса. И он сказал так много вдохновенных слов. Он сразу отвечает Петру, кто он такой. Главная идея моей проповеди. Скажи Иисусу, кто Он для тебя, и тогда Он тебе скажет, кто ты ему. В этом, наверное, весь залог успеха. Кто ты Иисус? Кто Иисус тебе? Тогда Иисус определит, кто ты ему. Если Он наш Бог, то есть наш идеал, совершенство, объект поклонения, тогда Он нам скажет это хорошее слово. Если Он наш Господь, то есть Господин, мы Его подчинены, мы Его слуги, которые исполняют все Его повеления, Он скажет нам это хорошее слово. Если Он наш Царь, мы его собственность. Мы просто его собственность. Мы не свои. Он нам скажет, это хорошее слово, если у нас на Земле есть больше, чем одна большая ценность, у нас очень большой список. Если у нас... Больше чем одна большая ценность, у нас очень большой список. Апостол Павел пишет, чтобы познать его, я от всего отказался. Я все почитаю за ссоры. Чтобы познать его, оказывается, если у нас на Земле есть ценности, кроме него, он остается нам непознаваем. Он просто непознаваем. Мы можем обманывать себя, что мы его знаем. Можем других обманывать, что мы его познали. Но он нам непознаваем, если у нас еще есть ценности кроме него. Любая другая ценность имеет удивительную способность нам его закрыть. Его волю отодвинуть на второй план. И это мы умеем так искусно делать, что даже сами не обратим на это внимания. Поэтому, друзья мои, кто для нас Господь? Если Он для нас тот, кто должен быть, мы будем для Него те, кто тоже должен быть. Господу несложно одарить любого. Если кто-то возлюбил Господа всем сердцем и отдал ему всю свою жизнь, но чувствует, что я мало маю способностей, что я особенно могу сделать, друзья мои, Господь очень много уже раздал дарований. Много раздал служений, но у него еще осталось больше чем он уже раздал. Еще больше у него осталось, так что у него еще есть. У него еще есть. Я помню, когда я был еще таким подростком, лет 15-16, молодым мальчиком, нас воспитывала одна старая сестричка. Мы приходили к ней на молитву почти каждый вечер. И я как сейчас, она уже умерла, но я как сейчас вижу ее глаза и помню ее слова. Она говорила, деточки, Господь много раздал, но у него еще больше осталось, нежели он раздал. Ох, как мы радовались, как мы радовались. А то думали, ну, ну что я уже буду делать? Ну, ну пастор церкви есть, диакон есть, кассир тоже есть. Мне уже ничего серьезного не осталось. Но у Господа достаточно есть. Достаточно. Он по-прежнему ищет человека. И в 21 веке он по-прежнему ищет человека, как он когда-то сказал к Израилю. Я искал человека, который бы поставил заграждение и стал в проломе за этот народ. Я пожалел бы этот народ. Но я не нашел такого человека. Поэтому изолью весь мой гнев. Одного человека. Одного человека. Вот мы говорим. Вот мы говорим о методах. Это хорошо. Каким-то методом надо Евангелие подать. О формах. Какую-то форму надо дать. Но не это главное. Это главное. Я ищу человека, который стал бы в проломе. Когда-то пророк говорил, о, кто бы дал голове моей воду, а глаза моим источники слез, я бы плакал день и ночь о погибших ччеве народа моего. Если мы так болеем о евангелизации, о спасении, я хотел бы спросить, а как много мы плачем? Как много мы омочаем подушку по ночам? Как много раз мы оборачиваем подушку на другой бог, потому что с этой стороны она уже вся мокрая. Если этого нет, никакой метод не сработает. Никакой метод не сработает, если этого нет. Мы будем супер ораторы, будем искусные менеджеры или как там какие философские слова еще придумать не знаю. Но если этого нет, это будет только звук. Но если это есть, любой метод сработает. Любой метод сработает. Рассказывает наши деды. Старенький старичок сельский стал просто помолиться над хлебом. Господи, Ты освяти этот хлеб просто за вечерей. Не вечеря Господня, а просто ужин или дома. Он просто помолился, а люди уже рыдают присутствующие. Мы знаем и истории, из истории случаи, когда нога Божьего человека сходила с поезда и вставала на перрон. Люди не знали, почему это они делают. Они падали на колени и плакали. Они не знали, что творится с ними. А это приехал Божий сосуд, Божий человек. Божий человек. Может, я ошибусь, может, этот Джон Нокс молился о Шотландии, если я перепутал имена, вы мне поправьте. Ему Бог дал такое сердце, он молился, Господи, дай мне Шотландию, а то я умру. А то я умру. Вот сердце Христа. Вот сердце служителя Божьего. Я э, давно слушал проповедь уважаемого брата Решетинского. Однажды только пришлось слушать сегодня второй раз. И я, наверное, не забуду этот пример, который он рассказал о Моисее. Помните, народ Израиля согрешил сделал себе литого тельца. Моисей сошел с горы, увидел это, разбил скрижали, а потом говорит, останьтесь здесь, а я пойду снова на гору. Не искуплю ли я вашей вины? И вот он задал такой вопрос, меня это очень тронуло. А, а как вы, а, ну припомните, что он взял в жертву? Что он понес в жертву Богу? Тысячи овец, тысячи волов. Он мог бы это сделать, но он знал, что это все будет равно ничто. Он просто себя понес. Он понес себя. И говорит, Господи, если ты не помилуешь этот народ, меня вычеркни из книги, в которую ты вписал. Подобно Иисус Христос, жертвы все сожжения ты не восхотел, а тело мне уготовил. Вот иду, как в свитке книжном написано, исполнить волю Твою, Боже, жертвенность. Вот что нужно сегодня для спасения мира. Жертвенность народа Божьего, жертвенность пастырей и евангелистов, которые способны были и готовы были не только свое, но себя отдать за спасение нации, за спасение народа. народа. Не говори Господу, кто ты. Не говори ему, кто ты. Скажи ему, кто он для тебя. А потом он тебе скажет, кто ты ему. Аминь. Давайте помолимся.